без мандриевок. Каждая женщина мечтает про за засмаглую шкуру, идеально гладкую. Как достигнуть этого идеала и ни в каком случае не сгореть на солнце, подскажет наш ликарь косметолог Ирина Медведева. Доброе утро. Доброе утро, Валюша. Конечно, наконец закончилась эта слякотная весна в этом году. Да, наступило лето и все мы в предвкушении пикников, пляжа, загара. Но для того, чтобы не испортить это удовольствие, не сгореть на солнце, нам нужно... Вспомнить, вспомнить, потому что мы, конечно, знаем несколько правил поведения, которые, засоблюдая которые, мы никогда не сгорим и будем иметь ровненький загар. То есть, если дотриматься этих правил, мы завжди матимем, по-первых, хороший запах, а, по здоровую шіру. Ну, практически всегда. Давай, это я уже хочу их посчитать. Итак, правило первое. Оно касается времени пребывания на Солнце. Угу. С 11 и до 16 Солнце находится почти в зените. Лучи падают отвесно, они самые агрессивные. Поэтому с 11 и до 16 мы на солнце даже нос не показываем. А вот до 11 и после 16 замечательно. То есть мы можем встать в 6 ранку и уже идти на пляж? Абсолютно. И спокойно там будет до 11? Абсолютно. Угу. Но есть еще одно правило, Валечка. Давай. И это правило касается того, что мы должны учитывать на берегу не только солнечные лучи прямые, но они отражаются от воды, они отражаются от песка, поэтому, угу. если вы наслаждаетесь солнечными лучами прямо на кромке воды, вы должны понимать, что солнечного облучения вы получаете в три раза больше. Ага. Тобто, если э, знаходимось больше біля воды, то есть больше ризик того, что мы можем отремонтировать опек шкира. Да. Да, вы абсолютно Девчата, правы. Будьте обережны. Беля воды это добро, але где риски отримати опеки. Есть еще одно правило. Мы его еще называем правило 10 минут. Когда вы появляетесь на пляже первый раз, не находитесь на нем больше, чем 10 минут. Через 10 минут ушли в тент, отдохнули полчасика, еще 10 минут вы прибавляете, и лежите уже 20 минут. И вот за эти 20 минут вы не лежите, как биток на сковородке одним боком, а обязательно поворачиваете и спину, и один бок, и другой, и живот. И вот тогда получается ровненький, красивый загар. Ну, я не скажу, как у шашлыка, который правильно делают на Кавказе, но тем не менее это будет очень красиво. И еще одно правило, которое мы, может быть, мы с него должны начать, оно тоже очень важное. То, что, о чем мы говорили много раз, это солнце – защитные средства. Если мы впервые выходим на солнце, давайте нагадаем, сколько должно быть захист. СПФ. Ну я думаю, не менше, ніж Угу. Не менше, ніж 50. Отже, на відпустку собою потрібно брати декілька сонцезахисних кремів, і 50, і 25, і 10 для того, щоб поступово зменшувати захист і трошки збільшувати кількість перебування на сонці. Якщо будете дотримуватися цих чотирьох правил, то завжди ваша засмага буде ідеальною. Але якщо раптом так трапилося, що ви все ж таки отримали опіки на шкірі, то за хвилинку ми розкажемо вам, як врятувати свою шкіру і чи діє. народные засобы дымось далі так ну что ж у нас есть парады и мы зараз будем активно разбираться потому что бывают разные выпадки в житті и хочешь на хочешь аллах раз у житті кожа из нас мав опеки на шкиры итак мы вернулись в номер и чувствуем что вообще мы переборщили с солнцем кожа горит красная чувствуем себя не очень хорошо что мы должны сделать что? мы должны начать с того что мы примем душ угу. Примем душ мы, температура очень важна. Это должен быть не горячий и не холодный душ, это должен быть приятно теплая температура, потому что у нас воспалена кожа, и даже вот эта теплая вода будет нас немножечко раздражать. Так, все будет трошки болеще. Да, угу. поэтому обязательно нужно применить гель для купания с увлажняющим эффектом. Угу. Нам нужно смыть остатки солнцезащитного крема. После душа не, мы не вытираем кожу, мы не раздражаем ее дополнительно, мы просто заворачиваемся в простынку или в полотенце. Чем забрать за его волос? Да, и при этом мы обязательно пьем теплый, не горячий, не холодный, а теплый заваренный зеленый чай. А чему зеленый? Потому что это мощнейший антиоксидант. Угу. И он препятствует развитию воспалительной реакции. Идеально, если он будет чуть-чуть солоноватый, потому что мы забыли, Валюша, сказать о том, что мы должны пить много воды на пляже. Угу. Солнце высушивает нашу кожу, и вода должна быть не просто вода, это должна быть не газированная, потому что и газированная вода, и алкоголь очень сильно... Висушують пересушують нашу кожу, поэтому вода має бути не газірована, чуть-чуть прохладная і чуть-чуть солена. Все зрозуміло. дівчата обов'язково душ не розтираємо шкіри і п'ємо багато смачного зеленого чаю. Порада номер два. Мы уже вышли из души. Что нам делать и чем нам рятувать нашу шкуру? А вот тут мы достаем из аптечки замечательные препараты, которые мы обязательно берем с собой. Это средства, содержащие пантенол. Угу. Они могут быть в виде пенки, они могут быть в виде крема. И мы аккуратно, деликатно наносим их на проблемные участки. Нежными скользящими движениями распределяем крем по коже. И он впитывается очень быстро. И как будто огнетушитель гасит вот, этот вот, вот это ощущение жжения и красноту. Чи потрібно поновлювати шар пантенола или другого засобу с пантенолом? В, Якщо в принципе, там, это зависит от ощущений. Если mm -hmm. загорели очень сильно, то нужно использовать несколько раз. Обгорели, mm -hmm. вернее. А если легонечко, то однократного нанесения достаточно. Переходим до парады номер три, что дуже багато народных засобів. И цікаво, насколько вони дієві. Вы понимаете, в чем дело? Что бывают же ситуации, когда мы забыли пантенол но мы не забудем о том, что у нас нас может спасти кисломолочные продукты, uh -huh. либо кефир, либо сметана. И вы спросите, почему же они так действуют? Потому что вот природная народная мудрость определила вот эти антиоксиданты, о которых мы знаем сейчас. Кислая среда, слабокислая uh -huh. среда меняется pH кожи и воспаление уменьшается. Uh -huh. То народные засобы диеви. Главное здесь не перепутать вот неправильный совет, который очень часто дают на нанесение каких-то спиртовых растворов, ага. каких-то таких одеколонов или еще чего-нибудь. Это только дополнительный ожог, только лишний раз образуются пузыри. А вот если раптом нет средств с пантенолом, то тут же сметана або кефир, в принципе, вас порятует. Конечно. Но мы не забудем еще о том, что для лица мы должны сделать немножко больше, чем для тела. Мы должны положить маски, которые вернут свежесть и юность нашей кожи. И мы вспомним прекрасные наши маски с дрожжами. Мы вспомним о том, что есть овсянка, которую мы загусти как загуститель в любую маску. И мы вспомним, что изумительный натертый огурчик и охладит кожу, даст ей чувство прохлады, даст ей белизну, даст ей просто несравненный молодой вид. А еще залишите парочку огурочков, и с и будет очень вкусный салат с укропом. Но это уже совсем другая история. Да, совершенно правильно. Так, ну, кажется, все разобрали. Но бывают такие случаи, когда утворяются даже большие пухири. Что тогда делать? Бо есть люди, которые пытаются их даже проколивать. Что ну, вы с что Вы понимаете, когда получаются пузыри, содержащие серозную такую аполисцирующую жидкость, это уже ожог второй степени. Mm -hmm. И здесь я не рекомендую самостоятельные какие-то вещи производить. Может быть, только нанести по Какую-то серільну пов'язку, щоб не попала вторічна інфекція і обратіться к врачу. Здесь нужна спеціальна обработка кожи. Так, дійсно, бережіть свою шкіру, бо якщо вже йде опік другого, другого ступеня, то це вже да. супроводжується температурою і дуже Совершенно, дискомфортними веро. відчуттями. Да, бережіть свою шкіру, любіть себе, і нехай ваша засмага і ваша літня відпустка буде ідеальним. А сніданок похідний, продовжується. Дякую вам.